В эфире. Добрый день! Мы сделаем сейчас быструю прямую онлайн-трансляцию, потому что очень много людей и родственников тех, кого задержали на кривом торце, и, и тех, кто им просто сочувствует и что произошло. Мы сейчас находимся в, Бах в Бахмуте, на Редуте Запорожья. Здесь сейчас ожидается штурм, но я надеюсь, что хватит мозгов у этих негодяев этого не делать. Что с редутом на кривом торце? Редут на кривом торце сегодня был разгромлен. Приехали СБУшники днем, представились, что они проводят антитеррористическую операцию. Почему они антитеррористическую операцию проводят не на фронте, а вот здесь с мирными людьми, которые по 10 раз переписаны и их личности давно установлены, они не объяснили, приехали на БТР, приехали на э, нескольких микроавтобусах, начали проверять документы. После этого начали проверять палатки. После этого начали говорить, отдайте нам оружие. Оружие было официально зарегистрировано. Оружие мне отдали, после этого был штурм одновременно Корда и СБУ. Сильно избили хлопцев, особенно, по словам очевидцев, били тех, кто был на фронте. Я не знаю, что это за СБУ, я не знаю, что это за полиция, но такое впечатление, что это вот полиция ДНР, потому что именно такая реакция у них на фронтовиков. После этого их повезли в, Бахмут, в Торецкий райотдел полиции, и три часа ни полиция, ни СБУ не признавала факт задержания. После этого, когда уже Практически шел переполох по семьям, когда штаб блокады торговли с оккупантами э, свою информацию выдал. Заявила СБУ о том, что да, действительно, в ходе контртеррористических мероприятий было задержано 43 человека с оружием. Эти, человек, эти люди, я хочу сказать, для негодяя Грицака, для ублюдка Маликова, для Авакова, блин, эти не, не просто какие-то террористы или люди, это ветераны войны, сбройные силы Украины, батальонов полиции, национальной гвардии. И не просто неизвестные люди, а они по 10 раз переписаны. К ним домой неоднократно ходили и проверяли, откуда у них оружие. А тех, кого сдержали за оружие, у них даже протокол был осмотр, потому что я их лично с Константиновки вытаскивал, когда я у них пытались оружие забрать. Сейчас мы ищем, где эти хлопцы. Сразу говорю, никакой паники, не надо рассказывать, что редут разгромили. Поставят 10 новых, завтра подъедут еще люди, отобьем. Тут вопрос не в этом, главное вытащить пацанов. Одна колонна поехала сейчас на на Константиновку, дальше на Краматорск, в составе БТР, в составе Кразов, в составе Насгвардии. Возможно, их повезут сейчас либо вертолетом на Харьков, либо на Киев. Второе. Ищем сейчас по Селидово. Собираются люди в Константиновке. Если кто-то хочет помочь и приехать сюда, надо собираться в Харькове, потому что сюда можно проходить только большой колонной. Эти негодяи, вместо того, чтобы в 2014-м освобождать страну, вместо того, чтобы сейчас бороться с теми, кто убивает наших хлопцев, здесь играются в бирюльки, поэтому не пропускают ни волонтеров, ни добровольцев. Собираемся все в Харькове, вечером будет на странице штаба блокада торговли с оккупантами конкретное объявление с номерами телефонов. Собираются люди и уже непосредственно поедут сюда. Второе. Для тех, кто сейчас в Киеве, в 21 час сейчас под стелой на Майдане Незалежности собираются люди. Я прошу прощения, дым просто глаза есть. Чем больше вас придет, тем больше ветеранам проще будет и эту ночь пережить, и все следующие. Еще раз, никто блокаду прекращать не собирается. Рядут отобьем, хлопцев вытащим а негодяи, которые цепляются за свою кормушку. Если захочет народ, будут наказаны. Поэтому собирайтесь, 21 час по Доминданам Незалежности. Те, кто едет сюда, вечером будет информация, едьте на Харьков. А теперь хотелось бы обратиться, а, сообщить еще, на Волыни, я так понимаю, штаб блокады, воины АТО, а, Зашли сейчас в помещение обл. администрации, я не буду говорить, захватили, потому что это их помещение. Обл. Рада Волыни поддерживала блокаду и вызвали к себе на ковер губернатора. Поэтому, если сейчас меня слышат люди, которые не могут приехать в Киев, не могут приехать в Харьков, собирайтесь, кучкуйтесь, созванивайтесь, приходите к облрадам, требуйте от своих мискрадам, требуйте от своих а, руководителей, от выборных органов власти, чтобы они обращались к этому уже совсем потерявшему совесть Порошенко. Блин. Торговля с оккупантом это как торговля с сатаной. Поэтому Порошенко, он стал на тот путь, когда его нужно привлечь чувство всем народам. Я слишком был многословен, просто много накопилось. Я сейчас возьму, сам проведу прямую трансляцию. Хотелось бы дать слово ветеранам. Здесь люди с разных областей, здесь люди с разных городов. Я думаю, что им есть что сказать своим землякам. Так, хлопцы, давайте не стесняйтесь, расскажите, пожалуйста, что вы хотите сказать тем, кто сейчас сидит возле телевизора, сидит в фейсбуке, кто откуда, кто зачем сюда пришел, это очень важно, не стесняйтесь, пожалуйста. Давайте с вас начнем. Дорогі громадяни України, збирайтесь всі, всі приїжджайте сюди. Хто не може сюди, до Києва, до Львова, до обласних міст. Піднімайтесь, а то буде погано. Значить, воює проти нас. Влада. Так що піднімайтеся, будь ласка, ми вас чекаємо. Ви откуди? Львів. Як вас зовуть, будь ласка. Ігор Дах. Дякую. Хлопці. Журналіст, прес-центр АТО за вас, за Україну. Дякую. Хлопцы, кто еще хочет сказать, не стесняйтесь. Да, Давайте. Я так понимаю, это уже Бахмут украинский, да? Да, Бахмут украинский. Скажите пару слов. Значит, э, у меня маленькое дежавю. В 2014 году батальон Донбасс сюда пришел мы им помогали. Они были голые, боссы, без оружия. И сейчас повторяется та же самая история. Только теперь уже власть воюет с этим батальоном Донбасс и остальными добровольцами. Я приглашаю всех бахмучанин, кто бахмучан, кто болеет за Украину, кто любит Украину, кто хочет, чтобы здесь была Украина, а не ДНР. Прийти сюда и хоть морально поддержать ребят. Мы вас всех здесь ждем. Дякую вам. Хлопцы, не стесняйтесь, кому есть что сказать? Как можно, как получится? Вы откуда? Я из Грузии. Из Грузии? Да. Ну из Грузии сюда навряд ли приедут. не успеют я хочу обратиться моим землякам я хочу обратиться пацанам из чеченского батальона которые воюют на стороне Украины biçeb magari danzreuli gvak dnes tu ardadgabit chvenskverze kho tvkni namusi itsodi ukrainats daikargeba sakartvelots daikargebat deda gvetirebas uqelas satitaut slava ukraini heroev slava Друзья, ну не, не, не стесняйтесь. Кто? Пожалуйста. Я хочу обратиться к бойцам 92-й бригады, которые защищали наши рубежи. Пацаны, не сидите дома. Мы кровь, пусть я не проливал, но проливали много наших товарищей. Проливали не для того, чтобы сейчас вот эта мразь нас здесь топтала. Поднимайтесь, у кого есть возможность, проезжайте. Будем продолжать. Я сам с Бахмута местные жители. Спасибо. Давайте. Уважаемые земляки, сейчас ситуация похожа на Вторую мировую, когда воины УПА воевали одновременно из армии Советского Союза, из армии Гитлера. У нас сейчас такая же самая ситуация. Враги в Кремле и а предатели в Раде. Если сейчас мы не поднимемся и не остановим всю эту, ну вообще, сюрреализм, если что-то происходит в нашей стране, когда уже на черное говорят белое, на белое, черное, мы уже вообще не поймем, что здесь творится. Поэтому я сам був правом 8-й бат. Я вас всіх приглашаю. Ви мене всі пам'ятаєте, ми по голод. Сам я з Горлаки, тому своїх земляків не можу, но зову всіх українців і всіх тих, кому там все болі. У мене все, слава Україні. Героям слава. Львів Тернопіль, просимо вас підтримки. Напряжно зараз тут, але головне, що ми розуміємо, що і місцеве населення хоче того, що ми хочемо у Львові і Тернополі. Так що підтримуйте, просимо вас дуже. Дякую. Івано-Франківськ, Чернівці, всіх своїх побратимів запрошують ті, хто в 2014 році не побоялися вступити до бою з російським окупантом. Потрібно вирішувати долю держави. Не будь байдужими. Дякую. Друзі, хто хоче сказати? Будь ласка, добрий вечір землякам зі Львова західної України. Звичайно, вітаю всіх вас прямо з міста Бахмута. Звертається в першу чергу також до тих хлопців, які. Демобілізувалася, брали активну участь на першому майдані, на майдані другому на Революції Гідності. Хлопці, потрібна ваша тепер допомога нам, нам, щоб ви нас підтримали. В зв'язку з тим, що ця підла влада себе зараз дійсно проявила по підлому. Вона підступно атакувала наш редут, Затримала хлопців, арештувала, побила. Найбільш жорстоке ставлення було до хлопців, які були в АТО. Це зрозуміло, це ці мусора, які били нас на Майдані під час Революції Гідності. Тож, якщо ви хочете підтримати своїх побратимів, які з вами були в бліндажах і в окопах, їдьте до нас сюди не на радути, і підтримайте нас. Слава Україні! Героям слава! Хлопці, дівчата, хто ще хоче сказати? Давайте тоді я зрозую завершення. Возьміть то Давайте. Осторожно, осторожно. Нет, нет. Смотрите, вот а, так вот. Вы можете просто а, держать? Ну, Чтобы меня было видно. Я бачу. Видно? Да, это это. Выбачьте у нас непрофессиональные операторы. Я подытожу для тех, кто только сейчас подключился к прямой трансляции. Первое. Редут, действительно разбили. Поставим еще 10 завтра, отобьем. Второе, самое главное сейчас освободить хлопцев. Они ничего не нарушали, они арестованы незаконно они арестованы людьми, которые вместо того, чтобы быть на фронте, приезжают на БТР, приезжают полностью вооруженные автоматическим оружием и творят беспредел с ветеранами. Сейчас колонна, которая предположительно вывозила ветеранов, замечена возле Краматорска. Возможно, их сейчас вывезут на Харьков, Хлопца, возможно, на Киев. Сейчас во всех этих местах уже ждут люди. Второе. Те, кто сейчас находится в Киеве, если вы хотите помочь тем, кто 14, 15, 16, либо вместе с вами, либо ради вас защищал страну, приходите 21 час сегодня под стелу на Майдан. Чем больше вас придет, тем быстрее и тем проще хлопцам будет пережить и эту ночь, и все следующие. Потому что и здесь, на Редуте, на Бахмуте, и а, в Луганской области, и во всех остальных местах ожидается такой же штурм. А, Третье. На Волыне хлопцы уже зашли в облраду, вызвали губернатора и требуют, что область Волынь, которая поддержала блокаду решением областного совета облрады, должна обратиться и потребовать правосудия тем негодяям, которые нарушил закон и свободу нашим хлопцам. Все те, кто готов сюда приехать, сейчас не пропускают по одному, не пропускают с оружием, не пропускают после 22.00, не пропускают волонтеров, не пропускают иностранцев, не пропускают всех тех, кто готов защищать страну, пропускают только тех, кто является действующим военнослужащим. Хотите поддержать, держите курс на Харьков. Вечером сегодня дадим более точные координаты, будет проходить уже сюда непосредственно колонна. И последнее, если вы не можете приехать, не в Киев не в Харьков и находитесь сейчас в других областях Украины, ищите своих друзей, с кем вы воевали, с кем вы стояли на Майдане, с кем вы вместе думали о том, чтобы Украина наша стала лучше. Объединяйте усилия, давайте все вместе добиваться свободы нашим хлопцам, прекращение торговли на крови и прекращение войны. Потому что война прекратится, когда на ней прекратят зарабатывать. Здесь все нормально, все под контролем, хлопцев мы ищем. Большое спасибо за внимание и поддержку. Слава Украине! Героям слава! Нажмите на... Нажмите на... Да, Так, ладно, я сам.